28 2015 года в ходе э, отработки э, промышленного рынка э, ПГТ «Авангард» э, в Дербском Одесской области сотрудниками авангардского отделения полиции в отдела полиции главное управление национальной полиции в Одесской области э, был задержан э, гражданин Кавказской национальности, который Совершил грабеж сумочки с личными вещами гражданки Республики Молдова, которая приехала на рынок осуществить покупки различных вещей. И при попытке скрыться с места преступления данный гражданин как раз стал, был задержан сотрудниками организационного отделения полиции. В данное время открытое уголовное производство по части первой статьи 146 Уголовного кодекса Украины, то есть грабеж и проводятся следственные действия и решается вопрос задержанному в мере пресечения. Я это еду на 7 километра коротко хочу говорить и это время я смотрю Открыт дверь машины какие и там видит человека и взяли и бегом So ich weiß jetzt, dass ich ja